вижу во сне. А если б вы знали, как дорог у Черного моря явившийся мне в цветущих акациях город, в цветущих акациях город у Черного моря. Есть море, в котором я плыл и тону, и на берег вытащен, к счастью. Есть воздух, который я в детстве вдохнул, и вдоволь не мог надышаться, и вдоволь не мог надышаться у Черного моря. Родная земля, где мой друг молодой лежал обжигаемый боем, недаром венок ему свит золотой, и назван мой город героем, и назван мой город героем Черного моря. Жизнь остается прекрасной всегда, хоть старишься ты или молод, но с каждой весной так и тянет меня в Одессу, мой солнечный город, в Одессу, мой солнечный город у Черного моря. Друзья, день рождения города Одесса. Это особый город. Он очень богатый, но в то же время очень бедный. Он очень красивый, но в то же время нуждается в очень сильной перестройке, реставрации. Но каждый, кто сюда приезжает, хотя родился вообще в другом месте, в другой области, в другой стране, он чувствует себя одесситом. Одессит — это такое состояние души, когда ты относишься ко всему по-доброму. Даже если у тебя на привозе из кармана вытащили деньги или обманули, взвесив 1 грамм помидор как тонну. Здесь растут дети, которые купаются в солнечных ваннах глубокого детства, купаются в море, видят небольшую, но очень настойчивую фауну в виде бычков, ставрид, барабулек, мидий, рапанов и, самое главное, медуз. Здесь есть люди, которые видели Шаляпина, который приезжал в наш оперный театр по дороге в Италию, в Скалу. Здесь город, который ассоциирует себя как величайший духовный центр православный. Одесса вообще-то золотоглавый город. Одесса – это город будущего. И когда я эту песню пел, хотя я не собирался пускать все свои чувства, но это невозможно. Когда звучат слова «Друг молодой лежал обжигаемый боем». Да, недаром ему свит венок золотой и назван он город героем. Страшно, когда повторяется история, повторяется война, гибнут люди. Я люблю этот город. Этот город принимает с большой душой, с распростертыми объятиями. Это город будущего. Благодарю Господа за то, что создал такой город через добрых людей, которые думали стратегически, решали стратегически и защищали этот город стратегически. Верю в то, что город этот будет счастлив. Дай Боже процветания городу нашему. Ах, Одессе нашей и всем людям, которые здесь живут, мира, достатка, чтобы каждый заботился о своей душе, заботился о ближнем и продолжал эту традицию хранить наш город и развивать именно в мирном ключе. С праздником вас, с днем рождения, наша любимая Одесса!